Житомирській, я в області. Прийшов відпочити, не вдалося. Ну, не я жінка, Саву. Та я привик. Зови. Друже, як тебе звати, як тебя позвонити? Руслан Камар. А за Камар. А чого Камар? У комбата спроси. Добре, спросим. Як опинився? Сам прийшов. Прийшлося. А кому ще, якщо не нам? Здесь те, кто хотел быть, те, кто защищает интересы Украины, кто давал клятву, принимал, как она называется, я забыл. Присягу. Присягу, присягу да. Вот он и держит свое слово. Все остальные нет. Главная задача – это не передать Слышь, войну нашим детям. У меня их нету, но, надеюсь, они будут. Нормально, да, а что требуется, чтобы закинуть? Перебить их всех. До Талова. Всех. До одного города. Они же не Буча, Ирпень, Хастоми. Они показали свое. Цена вопроса тяжелая. Цену наших жалко. А так все нормально. Чуть-чуть осталось. Чем занимался до войны? Фасадами. Альпинисты. Высоко лах. Угу. И Да. Красавчик. Снаряжение все есть. Вот закончится и пойду опять лазить. Поменял работу на войско. Задоволен и сейчас работаю. Да, нормально. Все есть. Мне бы автомат бы помощнее. Вчера как ушатало и броню порвало. 150-й прилетел. Ты на позициях вчера был? Вчера снялся. Ну пока без втрат. А в целом наш батальон. Тву -тву -тву, пару дней осталось, будет сниматься. В целом за весь период, это 22 числа будут 5 месяцев мы здесь, мы понесли самые мелкие потери. Самые мелкие, которые может быть на территории Украины из всех батальонов. А чего так? Ну, потому что у нас в роте 200 и всего лишь один за 4 месяца. Раненых по счету, там плюс-минус, кроме касатиков, ну, наверное, человек 15 серьезно раненых. Кто-то батальон ложит сразу. Наш комбат не бережет своих ребят. Вот так. Поэтому все живы, пока. Пока. Здоровы. Я кто и побратим? Я к тебе с ними у меня, у меня со всеми всегда хорошо. Меня все знают, у меня всегда хорошо. Подлости никому друг другу не делаем. Все понимают друг друга. Правда? Не брешь? Нет, сто процентов каждый. Вот так вот, как-то и бою. Скоро закончится война. Что будешь работать, как кончится? Я, наверное, продолжу службу. Как держишь себя тут в руках, в таких умовах? Нормально. Не, мужики, секреты есть? А, нет, не, маленьких секретов. По вере нашей воздастся нам. Я верю в победу и все, что мы победим. Дальше. Это самая большая мотивация. Когда есть свободные хвалы, на чем занимаешься? Копаю, сплю, ем, пайки ем. М -м, такие вкусные. Блять, я вот тут уже <laughs> похудел. Насколько? Насильно. <laughs> Намного. <Насильно>. Заставила похудеть. <laughs> это все нервы, нервы. Переживание постоянно, недосыпание. Не потому, что мы трусы, а та... ситуация такая. Они сейчас планируют лезть. Мы готовы? Да. Что? Мы готовим? Да. Что хочется за больше всего? Погодчик кофейку попил, все, пойду <coughs> в интернете посижу, с родителями пообщаюсь. Все, я сказал, что скоро приеду. Отпуск нам дадут, комбат дают на 35 дней. Нормально том... выстачить? Да, вполне недостаточно порой. Это моя вторая компания, Первая моя поездка была. Мне недели хватало отпуска. Дома приезжаешь, неделю вроде ты-ты-ты, а потом скучно, и не знаешь, что делать. В маршрутке едешь как дурак. И не знаешь, что делать. Важко адаптуваться. Да. Наверное, это правильный вопрос. Такой вот. Ну, приехал домой, все классно, помылся, посидел за столом, пообщался. Это хватает 3-4 дня. Дальше все, рутина. Нечего делать и все, и пишешь по братым, что скучаешь, что пора сюда ехать, наверное. И все, кто здесь есть, здесь они останутся навсегда. Часть их, в смысле, не, не погибнут, а их душа останется здесь, в этих какопах. Кто бы что не говорил. Все, это семья. Кто хочет клапан. клапан, несет. Останье, питание. Что скажешь, цивильный? А что им говорить? Да не хера ему говорить. Пускай нам не мешают, и все. Мы сами все закончим. Красиво, тихо и закончим. Главное, чтобы нам не мешали. Цивильнее. И все.